скажу по этому поводу. Так, слово предоставляется заместителю председателя Харьковского соорганизации Чернобыль Валерию Ивановичу Луцеву. Подготовится Семенчук. Михаил Маркович, я бы хотел э... осветить вопрос по медицинскому обслуживанию, но я считаю, что более этот вопрос э... конкретно и лучше изложит, изложит Павел Михайлович Покрасев, который занимается этим вопросом в нашей общественной организации. Где Павел Михайлович? тут особенно тут несколько вопросов существует. Вот Игорь Михайлович хорошо осветил все проблемы медицины в какой-то мере. Очень правильно, очень емко и все есть. Но есть вопрос по э, финансированию, так, так называемого безоплатного получения медикаментов по рецептам врачей. Денег ну, не хватает, ну понятно, не хватает. Это понятно, что это тяжело государство, все такое, но может быть какая-то перспектива вывесится с тем, чтобы все чиновники могли получать медикаменты за рецептом у врачей, как это прописано в законе нашем. Второй вопрос. Э, тот, что э, сейчас очень много неудобств из-за того, что по поликлиникам раньше были врачи-диспансеризаторы, то есть, которые имеют чисто чернобыльцев, скажем, Московский, ну, такой район, был просто врач, который занимался чернобыльцем. Сейчас, э, насколько я понимаю, то ли упразднена эта должность, а века, то теперь чернобыльцы носятся к участковым врачам. К врачу это может быть, э, ну, не совсем понятна позиция. Это вот они, они начинают пока консультации, пока все то, это, в общем, тянется какое-то время долго. Этот вопрос. Теперь третий вопрос, последний у меня. Экспертная комиссия. Именно харьковчане добились создания этой экспертной комиссии по установлению причинной связи заболеваний, инвалидности, смерти с работой по Чернобылю. Она возникла именно в Харькове. Она работала в Харькове длительное время. Ну, потом, я не знаю, по какие там Дела, в общем, она была переведена. Организована новая в Донецке. Я чему видел? Уже теперь из тех новых людей, которые вы получали эти э, эту, эту, связь, вот эту, вот, таких уже мало, которые мы, А вот умирают у нас много. И теперь, чтобы ну, получала вдова, получила экспертное заключение о том, что его, ее муж покойный умер от заболевания, которое он получил в Чернобыле, вот, это надо в Донецк. Ну, Донецк, это тяжело, да, тут два убита горем, тут тяжело, и все, тут Донецк, это документы. Вопрос вот в чем. Может быть, я говорил с э, нашим главным врачом, разговор это поднимался, пытался поднять. Может быть, стоит у нас организовать, ну, скажем, там же где у нас же навыки есть по этому поводу, организовать какую-то группу, которая бы систематизировала эти документы и отправляла в Донецк. Вот так чтобы эти вдовы не носились. Они и так уже, как правило, это не молодые, они убиты горем. Вот. вот такое вот. И последнее. Значит, санаторно-куротное лечение. Значит, насколько мне известно, есть около 10 тысяч человек, которым э -э, в кризах написано, что он должен санаторно-куротное лечение проходить в местной климатической зоне а около трех тысяч исключительно место в климатической зоне. Но, ну, однако, мы же не имеем, у нас есть санатории, все, но ну, почему-то тендеры выигрывают какие-то закарпатские, где угодно, очень далеко ехать. Что такое ехать, тот же Трусковец, 23-25 часов ехать, добираться до да, это люди, которые имеют несколько, полтора десятка диагнозов, и ему ехать такую даль. Неужели нельзя как-то настроить, чтобы это предпочтение было отдано? Все-таки те вопросы, которые, на которые хотелось бы хоть как-то, хоть и сейчас, но хоть как-то перспективу получить какой-то. Мы сейчас мы все это Я проговорим. Понимаю, да. сейчас мы все спасибо, проговорим. спасибо, спасибо. Проговорим с вами, в конце посмотрим, на что можно ответить сразу, что нужно совместно с нами, с вами проработать. Да, сейчас, подождите, можно да. Одно слово, вот, по мы на заседании Чернобыльского совета, Игорь Михайлович был в отпуске, подготовили и отправили в Министерство здравоохранения письмо с просьбой еще раз рассмотреть этот вопрос, с точки зрения возвращения этой комиссии в Харьков, никакой логики перевода в Донец. Самое большое количество ликвидаторов, переселенцев. Само это все Харьков. Смотрите, можно делать параллельно. Я думаю, что если мы здесь организуем на уровне властей прием документов, передачу и. Но помните, что у нас было в Афтеке. Афтек правильно же называется, да? Ну, мы же разобрались с ним потихонечку, да? Разберемся с этой ситуации. У нас, когда, простите, я доволен, Когда наша комиссия работала, я был членом этой комиссии много лет. Вот. У нас было три области, и то, как было тяжело. Сейчас в Донецке 11 областей 3, и Краины Я связывался с ним и спрашивал, как вы себя чувствуете. говорит, мы сейчас в такой яме, что я не знаю, когда мы выйдем. Понятно? Время идет. Я записал, мы в конце Спасибо. проговорим. Спасибо. Этот вопрос. Ну, смотрите, у нас же есть список а, выступающих. А Девятая поликлиника. Убрали кабинет и убрали участкового врача. Почему? Ну это честно, об этом же говорили. Так, коллеги, давайте я буду вести согласно.